Ребят, 30 число, открытие елки в нашем Ютазинском районе, в поселке Урусу. Вот такая красота выдвигается на центральную елку. Крутяк, организаторы молодцы. Крутяк, ребят, молодцы. Но приятно осознавать, что мы вместе, ютазинцы, плечом к плечу, идем с уверенностью в новый 2021 год. Приятно осознавать, что наша районная администрация всегда готова прийти на помощь и поддержать людей, которые делают нашу жизнь немножечко лучше. И это чувствуется всегда. Уважаемые ютазинцы и гости нашего района, много сделано в данном ушедшем году. Впереди новые вершины, важные задачи и яркие события. Нам нужно стараться добиться лучшего, будущее, свет, душе и надежды. Ну и теперь, друзья, на сцену приглашается глава Ютазинского муниципального района Шатыбулин Аяс Адибович и руководители нашего района. Приглашаем вас на сцену. Рахим Итаев!
Вы что зритесь, девица красная? Какая я тебе девица? Я не девица, я королева. Понятно? Ну хорошо, хорошо, королевна. Чего вы хотите? Жениха хочу! Хочу! Ну где же мы тебе жениха найдем? Ну, если только тебе в этом вопросе поможет дед. Ой, так тебе уже 100 лет. Мне молодого жениха надо. Я Дед Мороз, шутник такой. Не узнала ты меня, Марфушенька. Ну что ж, вот тебе самый настоящий богатырь, жених. Иванушка, возьмешь Марфушеньку замуж? А как же? Возьму. Эх, Марфушенька, душенька. Иванушка, ой, что-то я совсем... Давай, Урусу, все вместе! Ну же, согреваемся! Друзья, чем ярче различные движения, тем теплее будут на нашей площадке. Сделаем Урусу самой горячей точкой на нашей планете. Есть много праздников на свете, но праздник Новый год. Друзья, теперь все вместе. Мы готовы. Новогоднее тихое утро, перерождение дня, снег снов, волшебная пудра, время начинать все с нуля. Друзья, и теперь все этими фонариками, друзья, давайте мы будем все вместе делать одни движения. Сначала вправо, потом влево. Так нас станет заметно, и все вместе повторяем. 100 года! 100 года! Урусу с наступающим 2021 годом! Все нам только что передали фотографию
ребята из космоса, просто там самые теплые точки на карте мира. Но этого мало мы говорим, поднять градусы среди праздника еще выше. Дедушка народ, как ты думаешь, мы сможем это сделать? А как же, конечно, сможем. Ведь в вашем районе самые энергичные и позитивные люди. Ваши горячие сердца. Друзья, с наступающим всех! 2021 года! Наши планеты! В 2021 году! Друзья, еще громче, еще ярче! С наступающим 2021 году!
молодцы организаторы вообще. Такого никогда не было в Ютазинском районе. Главе руководства района огромный лайк, респект. Молодцы, ребята. Удивили, если честно. Новой Ютазы.